Глава Коми выступил с обращением к жителям республики. Буры Дунайортис. Добрый вечер, уважаемые жители республики. Наверное, вам не очень привычно видеть меня в такой форме, хотя на самом деле это настоящая форма командира студенческого строительного отряда. Вот я был командиром студенческого строительного отряда «Гиппократ» 1978-1979 годы Свердловского медицинского ордена Трудового Красного Знамени института. А почему я в этой форме и почему я об этом начал рассказ? Потому что сегодня мы провели первый координационный совет при главе по работе студенческих трудовых отрядов. На самом деле история студенческих строительных отрядов, или сегодня это российские студенческие отряды, в Республике Коми начинает свой отчет с 1967 года. В следующем году студенческим отрядам в Республике Коми будет 55 лет. И вот этот координационный совет, конечно, во-первых, он первый, было очень много таких обсуждений, тем, которые накопились за эти годы и которые нужно будет решать в ближайшее время. Вот первое из них — это провести в следующем году в честь 55-летия студенческих отрядов республиканских, провести слет студенческих отрядов, и это очень такая важная, это будет окружной слет, и это очень будет важно для всех сегодняшних студенческих отрядов и студентов, и, конечно, для тех, кто писал историю. И будут, безусловно, на слет приглашены все ребята, которые сегодня уже мужи, но в 1967 году они как раз первые открывали историю студенческих отрядов в республике. Скажу такую деталь, которую сегодня я для себя открыл, может быть, для многих она тоже будет новостью. Например, всем известно, в Ижме знаменитая полоса Сергея Михайловича Сотникова, как сейчас ее называют, это полоса, где совершил посадку терпящий аварийный Ту-154 и в 2010 году, и где там 90 человек эта полоса спасла. Так вот, эту полосу как раз выполнили бойцы студенческих строительных отрядов. Это были отряды «Прометей» и «Альтаир». Вот представьте себе, что вот такие объекты строили наши ребята, наших студенческих отрядов республиканских. И это очень здорово, потому что очень много на счету у них вот таких знаковых больших комплексов, больших объектов. Это и у «Газпрома», и у «Лукойла», и в дорожном строительстве. То есть, в общем, сегодня был очень живой разговор. Договорились о том, что наметим сейчас целый ряд объектов на 2022 год. Например, я предложил взять под строительство студенческих отрядов такие очень важные объекты, как создание ФАПов и амбулаторий в нашей республике. В следующем году нам надо построить очередную партию ФАПов. И я вот сегодня сказал, что, пожалуйста, давайте берите под студенческие отряды эти объекты, стройте, потому что студенческие отряды всегда строят быстро и очень качественно. И вот это очень важно, потому что, еще раз повторяю, я сам был командиром отряда, и тоже строили объекты, и это была основа основ. Студенческий отряд не мог построить халтуру. Студенческие отряды строили всегда самые такие качественные объекты. На этом, наверное, все. Буду дальше рассказывать о том, как у нас будет работать координационный совет. Планов громадье, глаза горят, руки чешутся. В общем, буду рассказывать, как мы эту работу ведем. Всего вам самого доброго, до следующей встречи.